я хотела бы обратиться к своему любимому Муа. А, Прошло 9 лет, с одной стороны, это большой путь, большая жизнь. Но с другой стороны, прошел один миг, прошел один день. За эти мы с вами 9А вместе три года. Раньше мы были в разных классах. И мы стали здесь эти три года одной большой семьей, дружной, веселой, открытой. Сколько вместе пройдено, сколько вместе прожито. Вспомните за тиражку в кабинете, за рубежки. Вспомните баллончик в кабинете географии, а наши поездки в автобусе в Одессу, а сценки на уроке биологии. Каждый из вас, каждый из вас я люблю и ценю, как никого другого. Ромашки на улыбку, анекдоты Юрия Диченко, смех Алиты Аркиогла и Катю Эмильчак. Что же, нужно вам что-то пожелать, я думаю. Что еще можно сказать? Это время ошибок, время сесть в не тот поезд, время забыть обо всем, влюбиться очень сильно, передумать, а потом еще раз. И когда нас спросят, кто же вы, мы не будем долго думать, мы, мы будем сразу отвечать. Главное помнить, кто вы есть и кем вы были. И поэтому я предлагаю вам посмотреть маленький фильм про наш класс. Девятый мы вас символируем. So I stop